Всем привет! Как вы поняли, мы находимся на Техлапсе. Первое интервью с игроком команды Empire. Представься, пожалуйста. Всем привет! Мой никнейм Мак, Андрей Чепенко. Отлично. Давай расскажешь немножко о подготовке к Техлапсу вашей команды. У вас сменился игрок. Как проходила подготовка? Времени было очень мало подготовиться с Resolution. То есть максимально поиграли 2 дня КВшки. Мы вроде как готовы. А до этого был какой-то буткемп или еще что-то? Нет, последний буткемп у нас был перед StarLadder. Так все в онлайне. А почему так вообще? Вот я хотел спросить. Многие команды как бы недооценивают, что ли, некоторые турниры. Вроде на Техлапсе хороший призовой. Почему такая слабая подготовка? Честно сказать, если были бы возможности подготовиться лучше, мы бы подготовились. Но таких возможностей не было. Так как сам вот этот момент с заменой отнял у нас время на подготовку. То есть вы заранее уже знали, там, за неделю, допустим, что, все, будет замена, и искали, грубо говоря, кого? Не совсем так. На самом деле замена так обсуждали, но думали, что все-таки уже, наверное, после Техлапса сделаем. Но так как все равно со скандалом мы не готовились, решили все-таки уже сделать замену и с Resolution уже отыграть Техлапс. Оцени вообще результат вот этих 2 дней. Как вообще... вы ожидали чего-то, когда меняли игрока? Оправдались ли ожидания после вот этих первых дней? Пока все всех устраивает. То есть, так сказать, нету никаких препятствий. То есть атмосфера в команде отличная. Смотрим, как будет дальше. Давай еще про замену немного. Вы, в принципе, описали на своем сайте... Каждый игрок практически высказался по поводу этого. Что заставило вас сделать это? Это было давление со стороны фанатов или вы сами решили все-таки объясниться? Потому что раньше ничего такого не было у нас. Замена в СНГ происходит, и все. В целом, конечно, из-за фанатов, потому что очень много было недовольных. Я думаю, ты видел, что там просто нас грязью поливали. Поэтому пришлось объясняться. Вообще, было бы, наверное, даже правильнее, может, чтобы какой-то сделать, я не знаю, видеоблог там с кем-то из игроков, чтобы он один там все кто более подробно объяснил. Но решили сделать именно так, каждый высказал. Примерно там похожие вещи. Все говорили, что Роман там агрессивно на критику реагировал. То, что мы не тренировались, тоже в основном из-за Романа, да, неправильный подход. И вот все это началось после StarLadder. И продолжалось. ЕСВЦ выиграли, но сам понимаешь, что там не было ни Нави, ни Альянс. То есть, а мы стремимся именно к тому, чтобы играть на уровне этих команд. Поэтому замену решили сделать. Ты перешел к ЕСВЦ так немножко плавно. Давай тогда про это. Как ты сам вообще оцениваешь значимость этой победы? И, были ли какие-то ощущения? Вот вы взяли первое место, почувствовал ли ты действительно, вы выиграли значимый турнир, ты там на пути к успеху, что ли, я не знаю. Не сказать так. Конечно, если бы мы выиграли, допустим, StarLadder, там, где были Нави и Альянс, да, я бы это почувствовал. Но все равно было очень приятно, организация была тоже хорошая, мы там были 5 дней, успели погулять по городу, то есть реально приятно. И денежку выиграли, и по городу погуляли. Даже если сравнить прошлый ЕСВЦ, финал, по-моему, был примерно такой же практически. Нави с Dignity сыграли, и тоже остальные команды были слабые. Но все равно гордиться победой можем, но как таковой значительности я не считаю. Хорошо, вот ты говоришь, денежку выиграли, город посмотрели. А что для тебя вообще важнее всего сейчас в доте? Достижения, слава, деньги, может что-то еще? Самореализация, не знаю, любовь фанов, эмоции. То есть деньги, конечно, тоже всегда приятный фактор. Перейдем к самому Техлапсу. Расскажи немножко, как тебе организация Техлапса и, как вас встретили вообще, как отдохнули, может быть, успели перед играми? Да в целом пока тяжело что рассказывать, только первые игры с Power Rangers сыграли. Пока мне нравится все. Место проведения отличное выбрано. Посмотрим, как будет дальше. А вы город собираетесь посмотреть или только турниры домой? Да, я уже в Москве был, в принципе, пару раз, вне игр. Приезжал там, с родителями давно еще, гулял, в принципе. В Москве уже много где был.
по Power Rangers вы вообще почувствовали их или так, проходной оппонент? Не, ну они дали нам себя ощутить, конечно. Но я бы еще отчасти сказал, это все-таки достаточно рано игры были, так пока разогрелись. Но ребята видно, что готовились, и мне кажется, еще могут что-то показать. Опасаетесь ли вы Virtus.pro? Чуть-чуть. Все-таки видно то, что ребята получше стали играть, чем где-то месяц назад, но я не думаю, что они смогут нас выиграть. Вы постоянно меняетесь Rockskis с разными игроками. Это какая-то у вас, не знаю, вражда между организациями или почему вот именно с этим коллективом постоянно идут замены? Ну, как таковых игроков за все время, получается, был только OneScore и Resolution, все. То есть, ну, как я знаю, OneScore ушел, потому что у него были конфликты с игроками. Resolution как бы всегда хотел играть с нами. То есть, и когда мы его позвали, он сразу согласился. То есть вы его позвали, а не то, что он сам сказал: ребята, я хочу срочно уйти и возьмите меня? Нет, конечно. То есть мы сами его позвали и звали уже давно. То есть мы с ним общались о возможной замене еще где-то даже перед ЕСВЦ, наверное. В ближайшее время где мы увидим Empire? Турниры какие-то? Польша, конечно. ЕМС, вот к нему будем готовиться очень серьезно, и команды там серьезные. То есть вот я бы сказал, то, что как раз на этом турнире, если войти в топ-3 хотя бы даже, это будет достижение. А если на Техлапсе в топ-3, будет ли достижение? Для нас нет, для ВП может быть. Понял, оптимистично. Вообще интервью для Gosu Gamers, поэтому скажи по Gosu Gamers. Ты читаешь и вообще что думаешь о сайте? На самом деле мой любимый портал, я последние 2-3 года постоянно захожу, чекаю, все очень красиво. Мне нравится вот особенно то, что не так давно добавили еще, можно посмотреть пики, баны, игр, которые там идут, то есть не глядя даже в стрим, ну или прошедшие игры, уже пики, баны можно увидеть. Вспомнил отличный вопрос. Скандал Соло опять, вспомнили, за что его забанили. Твое отношение к этому? На самом деле жалко парня, все-таки, как по мне, он, конечно, заслуживает наказания, но не такого жестокого. Как бы получается в данный момент, то, что вот даже в ВП его взяли, но брали только потому, что на многие турниры его не допускают. Вот эта ситуация с Соло, она повлияла на твое дальнейшее? То есть в будущем ты будешь на доту ставить? Или из-за этого случая ты сказал: не, все, лучше поберечься? Не вижу в этом никакого смысла, то есть рисковать своей карьерой, репутацией, то есть ради пару сотен долларов нет смысла. Приветы, пожелания, может что-то хочешь добавить там спонсорам? Да, конечно, привет всем нашим болельщикам и отдельный привет нашим спонсорам Seagate, Twitch и Razer. Все, спасибо за интервью. Привет, Gosu Gamers, увидимся.